меня сахар был 16. И, да, Нет, возьмите в зале просто. сахар был 16. 12 дней я принимала пыльцу и бамбук. Сахар стал 6,6. Что? Нет, не употребляю. Почему нет? Просто пыльцу. Да. Сосновую пыльцу и бамбук. Я пыльцу пила 2 раза, а бамбук 3 раза. По одной таблетке. Пью обязательно. Во-первых, вот вы говорите всю жизнь, да? Во-первых, мы такой продукт не принимали натуральный, да? Мы все забитые, все зашлакованные. Поэтому я думаю, что это продолжительное время надо принимать. Я себя чувствовать стала лучше, я более живая стала, я больше дел делаю. Я работаю на 2 работах и успеваю еще с внуками, и с детьми, и как бы... У меня получается очень полноценный день. Энергии больше. Энергии больше, да. Я дел много успеваю сделать за это. Спасибо. Ну, у меня результат тоже был по сахару, правда, он поменьше блин, не такой, как у вас, поэтому я про сахар говорить не буду. По сахару у меня тоже был результат, наполовину у меня сахар снизился, ну, где-то прием недели 3, наверное, я принимала, когда сахар у меня понизился хорошо. Но параллельно сахару у меня, значит, прошел геморрой, что я даже не ожидала, да, и я стала тоже, как говорится, себя чувствовать лучше, энергичнее. А еще я заметила, вот буквально, будем говорить, вот уже 2 месяца, как я принимаю, да, я заметила, что у меня организм стал омолаживаться. У меня прошли с рук, рядом, старческие пятна, и руки сейчас мне 62 года, они уже не похожи на руки женщины в возрасте. И это параллельно к тому, что вот и сахар, и это. И еще такой быстрый случай, ну, хороший случай у меня был. Это у меня внук в Иркутске учится, приехал ко мне в гости поздно. У него была температура 38,5, а дома не было никаких лекарств. Я ему дала чай, он выпил 2 раза за вечер чай и таблеточку бамбука. Он утром встал, признаков температуры ничего не было, хотя он обычно, если заболевал, ну минимум неделю он болел. Тут я была вообще поражена. И он тоже и говорит: баба, дай-ка мне с тобой чаю и дай мне этих зеленых таблеточек. Поэтому, знаете, такой быстрый результат, который я не ожидала. Жар моментально. Про кошку очень интересно. У меня кошка, ей 14 лет, у нее пошли какие-то шишки по животу, и вот, ну, видимо, уже от того, что много она мне кушает корма вот этими, сухого корма. Когда я обратилась к ветеринарам, они сказали, что она не выдержит этой операции, потому что уже старенькая. Ну, я решила попробовать ее поить бамбуком. Вот я ее 2 недели пою, правда, она сопротивляется, но пою. И у меня шишки, а шишки, когда вот задевала, они, знаете, были такие надутые, и жар там, прямо вот руку подносишь, чувствуется, что у нее температура. Теперь у нее шишки наполовину ушли, и жара нету. И она у меня стала более-менее шустрая. Я думаю, что пройдет вот такие результаты. У меня была депрессия, ну так в жизни случается всякое, но я когда пришла в компанию, начала пить кофе. И вот знаете, вот утром выпью кофе часов, ну 8:30. Вы представьте, я до часа вообще чувствую себя, столько во мне энергии, столько во мне жизни. Я сама по жизни такая энергичная, это вообще... И до обеда я вообще не хочу. В обед, ну все девочки знают, я сколько вот 2 месяца хожу, в обед я пью сосновую пыльцу с молоком и кальцием. Молоко. И вы представляете, у меня плечи, колени, спина, все у меня, ну вот эти все кости мои были. А сейчас я вообще не чувствую. Представляете? Вообще. И действительно женщина сказала омоложение. Мне 60 лет. Но вы посмотрите как. У меня действительно, даже вот все заметили, что у меня стала упругость. Понимаете? И жизненного тонуса столько стало во мне. Как говорится, и ну, вы все женщины, все мужчины. Понимаете, столько стало энергии. Мы же в одно время угасаем, а сейчас столько
всего, я не знаю. Роза Александровна у нас работает администратором. Она проводит очень много работы, на ее плечи легло. По регистрации, Я сейчас работаю, по выдаче сейчас я работаю, ну это скажу, я сейчас работаю, вот я встаю в 8 утра, я уже на своей работе. У меня есть, я еще предприниматель. Я в 8 утра там, а в одно время я вообще вот так ходила. Понимаете, у меня такая депрессия была после кое-чего. Но мне надо было. Я думаю, где мне надо? Я начала в Чинши. Правда, я вступила в Чинши, но там я продукт не употребляла, потому что, видно, не мое было, что ли. Ну, думаю, что делать? Ну, надо из этого выходить. И вот я когда пришла, я такая, а сейчас я работаю, вот считайте, я с 8 утра до самого 8-9 я в компании. Я не ухожу, и во мне столько энергии, и во мне столько... И еще вечером мне тоже, они все знают, я уезжаю в Усерду, я с внуками вожусь, иногда я вот, не знаю, куда эту энергию девать еще. Я сама по себе энергична, а сейчас еще кожа стала, видите, еще лучше кожа стала вообще. Меня вот люди встречают и говорят, ты, говорит, или помолодела, или замуж вышла. Вот такое, вот действительно так. Вот, девочки. ваш результат. Я хочу два рассказать случая. Первый за себя. Меня благодаря компании «Новая эра», благодаря продукту, меня зовут Галина, у меня кончился кашель, который меня преследовал 30 лет. А второй случай я особо уникальный. Если здесь есть настоящие медики, они сразу оценят секунды. Секунда просто понадобится. У меня есть одна знакомая девушка, которая очень пострадала в своей жизни, судьба у нее тяжелая. Ей 43 года. Ее поразил не больше, не меньше рассеянный склероз. И она сейчас уже тоже начала потреблять продукцию. У нее 2 результата уже от пропития одной баночки. У нее была 7-летняя проблема с запорами. Она не знала, что делать с ними. И когда я позвонила в ее деревню, она живет в Золаринском районе, ее зовут Наташа, она мне сказала, через 5 дней, она сразу перешла на 3 таблетки 2 раза в день. И она сказала, я вообще не хочу есть. Но Зоя Ивановна сказала, что ни в коем случае голодать нельзя, все равно надо что-то кушать. Вот. Но дело в том, что у нее процесс замедлился значительно замедлился. Но она очень нуждается в этой продукции, нуждается во всем многогранном, как говорится, поддержки компании «Новая эра». Я думаю, что благодаря компании «Новая эра» произойдет чудо. Спасибо. Я очень верю в это. Всего доброго. Уважаемые дамы и господа, я врач-хирург, уже со стажем. Здесь вот просто услышал, говорят, а что постоянно употреблять продукцию? Вы знаете, за свою практику я не встречал людей, которые бы себе по жизни не помогали. То есть по жизни себе человек должен помогать постоянно. Если нам сейчас лекции читают, что еще будучи в утробе мама должна уже профилактику делать ребенку, то что говорит тогда о нас? Только выбрать вам, чем помогать. Выбирайте. Но дружит, у меня 31 год, на ноге образовался варикоз вот такой вот площади. После родов вены прямо над кожей выбухали, выступали, и темно-синего бордового цвета, некрасиво. Я летом не могла позволить себе там короткие платья, то есть брюки, сарафаны длинные. Я все время хотела это прооперировать, еще-то как-то не решалась. Страх перед операцией всегда, и тем более говорят, что снова где-то оно появляется. И в декабре, когда мы вернулись с Питера, я привезла бамбук и начала его употреблять. Через 2 недели я заметила, что вот эта вот выпуклость над кожей, вены, они ушли, они сравнялись с кожей. То есть стали, вот эта вот выпуклость пропала. И вот этот темно-синий цвет, они стали голубые. Их, сейчас еще заметно, да, они немножко широковаты, шире, чем обычная здоровая. Но я думаю, что к лету это все пройдет. Я вижу, как с каждым днем меняется состояние. Самое главное, что нога перестала болеть, боли ушли. У меня, я не думаю, что
эта девушка выйдет, расскажет результат, да, но это моя подруга, у мужа профессиональное заболевание, он водитель, у него геморрой. И он все время с этим мучается, лечится, и тут вот уже ему назначили операцию в ноябре. Она приходит ко мне, говорит, ты знаешь, я даже домой идти не хочу. Он говорит, злой такой, ничего не спросить, говорит, на всех кидается, огрызается. Ну, операции боится, все болит. Я когда приехала тоже с Питера, я позвонила, говорю, ты зайди, у меня бамбук возьми, я им подарила просто. Он буквально тоже через 2 недели, может чуть побольше, пошел сдавать анализы перед операцией. Ему доктор говорит, у вас каким-то чудодейственным образом, благодаря моему опыту и грамотно назначенному лечению, у вас все прошло, не надо делать операцию. И она мне звонит такая счастливая, вот, а он не хотел еще употреблять этот бамбук, сказал, ой, всякую ерунду тебе впаривают. Она говорит, да это бесплатно, Наташа подарила. Ну, говорит, начал пить, потому что вдруг чудо, да, произойдет. Ну, она мне звонит, такая счастливая, говорит, моему операцию отменили, и все, говорит, дома хорошо, он радостный, счастливый. Я говорю, так что сказал? А сказал, передай Наташке, я всю жизнь ее жрать бамбук буду. Еще очень у второй подруги хороший результат. Они старше меня на 10 лет. Ну и тоже занимаются бизнесом, стрессы постоянно. И секс у них в последнее время 2 раза в год по праздникам. Она мне все время звонит и говорит, я уже скоро любовника буду искать молодого. А тут я к ней приезжаю, она сидит, зевает. Я говорю, ты что зеваешь? Говорит, у моего все восстановилось. Говорит, а я уже отвыкла от такого ритма жизни. И говорит, он мне по ночам спать не дает. Я говорю, что, любовника будешь заводить? Она говорит, да теперь бы с мужем справиться. Ну, то есть на мужскую потенцию очень хорошо влияет вот именно пыльца сосны. Но они употребляют и пыльцу, и бамбук. Они бизнесмены, некогда по больницам бегать. Ну и в офисе у нас очень много результатов по снижению веса, потому что когда люди едят пыльцу, они меньше кушают. И поэтому у нас у многих одежда уже подвисает на 2, у некоторых уже на 3 размера. Хороший результат, хотя специально люди на диете не сидят. Но это только несколько результатов. Я почему-то вижу людей, которые получили результаты и не вышли сюда. Но я думаю, они вам расскажут об этом. Теперь давайте 5 минут вопросы позадаем. Да, Алексей, у кого какие вопросы? Давайте. Ага. Скажите, пожалуйста, если человек перенес инфаркт, а потом инсульт, можно ли употреблять эти препараты? Нужно. Сосна можно. Сосна. Там дело в том, что там есть предупреждение, что у кого именно это было, употреблять нельзя. Сосна можно. Сосна мы говорим как питание. Так. Но с бамбуком надо осторожно. Бамбук. Там А просто надо очень быстро действовать. Понимаете? В какой пропорции, как вы не скажете? И сколько раз в день? 1 раз. 1 раз Один по раз. одной Одну, таблеточке. да. Таблеточке. Она очень быстро действует. Это А про бамбук? бамбук сказали? Да, про бамбук. А, это про бамбук. А про сосну? А Сосна там ничего страшного. сосну Конечно, можно? сосна там питание. Ага, Да. все. Благодарю вас.